Переход на вокзале в Дюссельдорфа. Все в старых фотографиях с подсветкой. Обалдеть. Клас. Таке, як в Україні зараз. Таке гарне. Клас. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All I have to say is thank you, Lord. Это старые немецкие фотографии. Та работник музею сказав, що дуже рад українцям. Каждую мелочь надо рассматривать, какая прелесть. Фонарики. Есть такие штучки. Носороги. Все продается по 500 евро. Такие картинки. Это реклама музея Кунстпаласт. Это магазин на первом этаже. Такая инсталляция. Такое кафе в музее. Уже какой купол. Обалдеть.
Ой, клас. О, диви, Україна йде. Я бачу. Це ж надо так. Два проклятих цвета. Ходьба по природі. Ой, это. Таке небо. Детская площадка. Да. Guck mal, wir haben vorne eine Kasse der Bullshit. Kannst du nicht wünschen. Guck mal nach deiner Cola.
Німці віддихають. Вийшли з домиків своїх. Тут вони живуть. Це в них по суботам віддих. Цілий день отак. Всі сусіди збираються. Колокола.